Алго клип Максима Шабанова. Ну скиньте ссылку, заебали вы, блядь. Ну я чё, где он, что ли? Спасибо, Йоша, за ссылку. Надеюсь, ты не забайтил меня. Чел пал просто смертью храбрых, блядь, и улетел в тайм-аут за ссылку. Молодец, блядь. Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Это Sims, что ли, или что? Человек проблемы, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарягаю бабку, соседку в OnlyFans. Вместо отдыха в парке себя зафармят бабки. Бяпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем это я сам не знаю. У меня свистит башка от рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду куда глаза видят, меня чуть потерять. Ведь у меня день Блин, я вот одно не понимаю, что он на второй канал выкладывает, блядь? и ночь. Прикольно же. Чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу. Интересно, сколько он отвалил за анимацию вот этого дела. Аниматор в Lab Studio. Ух, видимо, его прогрели на... Ой, башки не пожелаю врагу, ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя, и он сел на 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Уже знал, что всю ее семью вчера сбила машина. У него шея какая подвижная. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка от рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Не, ну прикольно сделано, на самом деле. Иду куда глаза видят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. У меня свистит башка. Иду куда глаза видят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. Приколдесно. Лёс. Не, прикольно сделано. И сделано круто, и песня хорошая. Только единственное, я думал, что это будет этот клип прям Макса, в котором он снялся. Ну тоже Я неплохо. сделала